Всем привет! С вами Гуверкс, и сегодня аграты мы генералы, компанию За Китай. На брутальной складности. Що ж, поехала на первую миссию. Здравствуйте, генерал! Я Лін Джан, ваш главный офицер разведки. Сегодня... Когда мы выбиваем себе место среди могущественнейших наций мира, ваши войска будут обеспечивать безопасность демонстрации нашей могучей военной силы. Народное ополчение неустанно будет бороться с террористическим противником мира. Победа в смерти! Це нам передали командування. Зразу е, виходимо бійцями з бункерів. Пік зберегти. Зразу замовляємо два вантажних автомобіля, ракетометчиків і...

Отправляем его в бейтсив до оверлордев. Они находятся тут. Немного танков остались целых, генерал. Танки батлмейстер намного сильнее любых войск, которые Джейлы могут нам противопоставить. Генерал, как и Джейлы, никогда не нес войны. Потери более эпик, безжалостно и немедленно. Мы не знаем, на моральный дух наших войск.

Замовляем будивельника. И зараз будем переходить в мисс. И замовляем верлордам башту пропаганды. Модернізація завершена.

Генерал, попридержите войска, приближается огненный удар. Крыло Тигр отступило и теперь готово присоединиться к вашей атаке. Крыло Тигр на связи. Цель установлена. Крыло Тигр, атакуем. Отлично, Крыло Тигр. Сектор чист. последнее задание, генерал. Уничтожьте склад оружия GLA, чтобы ликвидировать возможность использования нашего арсенала GLA. Те миссии, чтобы найти через весь их захист, то есть можно убить его по ось стежке. Вот она. что я, в принципе, сделаю сейчас. Вражеские We day in the Мы добрались до военного склада, генерал. Уничтожьте его. Предотвратите атаки GLA на нас и на наш народ. Мы победили. Ну, ось мы пришли. Первую миссию наступную я сниму в следующий раз. Ну а с вами был Гуверкс. Ставьте в подобайки, подписывайтесь на канал. И до швидкої встречи у наступному видео.